Всем доброе утро, друзья! С вами, как всегда, я. И сегодня мы с вами снова отправимся за продуктами в Турции. Напоминаю, кто на канале впервые, мы находимся в Турции, провинция Мерсин, город Силифке. И я рассказываю о нашей жизни в Турции. Мы с 3 детьми 2 года назад переехали в Турцию. И вот уже 8 месяцев живем в городе Силифке. До этого жили в Газипаше. Сюда мы переехали по работе. Муж работает на Аккую. Это атомная электростанция, которая строится совместно Турция, Россия. И сегодня мы с вами отправимся опять за продуктами. Потому что продуктов дома вообще нету. Вот сейчас вот я дома со старшим сыном, нужно готовить завтрак, нет, короче, яиц, чтобы чисто яичницу приготовить, кашу хотела приготовить, нет молока, уже совсем чуть-чуть осталось, нет вообще круп, короче, все прям улетает, все продукты махом заканчиваются. Ну, напоминаю, что у нас 3 детей, и двойняшки, они сейчас в садике, муж отправился на работу. А еще есть старший сын, в 10 классе учится. То есть вот на 5 человек, то есть 2 взрослых и 3 детей, здесь, конечно, постоянно приходится закупаться продуктами. И продукты сейчас стоят в Турции недешево. Сегодня у нас 9 число, сегодня все начинают учиться в Турции. Ну, наши, конечно, они так и так в садике круглый год ходит в садик. Старший сын учится в русскоговорящей школе, они уже начали раньше. Ну а именно турецкие дети начинают сезон учебный сегодня. Сегодня и в садике, сказали, будет праздник. Hadi çıldırın bakalım. Ну, как будто бы там вот как утренник встречают новый сезон, короче. И вот слышны везде постоянно звуки перемен, где-то там играет гимн турецкий. То есть вот сегодня именно официально начинают учиться именно турецкие дети. И я вам показывала, сколько мы в садик брали канцелярских товаров. И я еще, помимо этого, там в конце списка не купила книжки, которые нужно покупать в садик на целый год заранее. Вот мы в Газипаше тоже так покупали. Когда мы переехали в Нурие Чекир, почему-то там не было вот таких вот каких-то учебных книжек. То есть, можно сказать, детей, они просто делали поделки, то есть канцелярия была, но по каким-то учебникам не учили детей. А здесь, похоже, вот прям конкретно тоже учат. И мы закупились учебниками. Сейчас вам покажу эти учебники. Когда я первый раз увидела учебники и цену на них, я решила оставить пока на кассе, потому что у меня элементарно даже не было денег. Вот таких вот 2 пакета учебника выходило там около 3000 лир. Помимо этого еще нужна была канцелярия. В общем, где-то около 7000 лир у меня просили за все это. И я думаю, наверное, я сначала куплю канцелярию, а учебники уже куплю позже. Смотрите, они все в основном пронумерованы. Тут 7 пронумерованных книжечек. То есть, я как понимаю, каждую книжку они будут изучать, допустим, какое-то время по очереди. Есть также еще вот отдельные книжечки там со всякими поделками, еще там дополнительные книжки. Заметьте, все это, то, что я сейчас достаю, это только на одного ребенка. То есть все то же самое еще и на 2-го ребенка есть. С одной стороны, да, как бы затратно, но с другой стороны, прям как будто бы целая учебная программа на весь год вперед. И давайте покажу хотя бы немножко, что тут вообще они изучать будут. Ну вот, посмотрите, кому интересно. В принципе, вот то же самое наподобие они делали уже и в Газипаше. В Газипаше, напоминаю, в садик ходили в государственный. Здесь же этот садик частный. Здесь, напоминаю, 8000 лир, это вместе с питанием. И у меня есть ролик на канале, где я
обзоры делаю на садики, сравниваю по ценам, и этот единственный такой садик более-менее с адекватными ценами. Если сравнивать Нурия Чекир, там 13 тысяч стоит обучение с питанием. Здесь, получается, обучение с питанием стоит 8 тысяч лир. И дети, когда сюда пришли, они почему-то как-то вот сразу начали рассказывать, как им здесь вкусно кормят, как им здесь нравится. У меня есть на канале шортс, где они прям, я в первое впечатление, как только они с автобуса слезли, я записала в первое их впечатление, реакцию на садик. Можете посмотреть. Здесь они будут прям в книжечках рисовать. Здесь есть и изучение цифр, и букв, то есть очень много всего. Вообще это не реклама садика, конечно же, но многие смотрят именно те, кто с детьми хотят сюда приехать, они рассматривают садики. Я просто отделюсь своими как бы впечатлениями, то есть вот как есть, все рассказываю. Я думаю, что это очень полезно для тех, кто именно собирается сюда. Да, забыла сказать, кстати, вот этот комплект на одного ребенка 1500 лир. Вот последний раз, когда я ездила, на двоих я отдала 3000 лир за этот набор. Даже тем, кто смотрит из России, да, вот даже кто работает в сфере образования, наверное, интересно, что именно изучают дети здесь в садиках. И мне кажется, будет интересно посмотреть даже вот чему учат детей именно в Турции. Так как у нас получается последний год садика, нам 5,5 лет, мы уже, получается, подготавливаемся к школе. И здесь вот серьезная такая подготовка, когда дети идут в школу, вот, допустим, это нулевой класс, да, как наш, то есть здесь 12 классов обучения, и первый класс это как вот нулевой наш, они каждый день там по одной букве изучают, именно турецкая школа. Но помимо этого уже в садике вот такое вот идет обучение. Мне кажется, это очень здорово. Есть задание, развивающее логическое мышление, тут вот математика еще есть, отдельная книжечка. При этом это все как-то вот в играющей форме, все это очень весело проходит. Я сколько замечаю, здесь очень веселые воспитатели, дети очень всегда приходят с садика веселые. Куда только вот они не ходили, мы здесь в Турции поменяли очень много уже садиков, и со всех садиков они приходят веселые. Я ни разу не видела, чтобы они такие расстроенные приходили домой. И вот смотрите, вот такие вот поделки, то есть здесь линии такие идут, где можно ножницами отрезать какой-то кусочек. То есть вот такая вот книжечка еще и поделок будет. Помимо этого есть еще вот такая вот книжечка, где они учатся как будто бы делать линии, и уже в конце там даже как будто учатся писать. То есть, мне кажется, это очень круто. Мы, конечно, дома, в свою очередь, их обучаем уже потихоньку алфавиту русскому, то есть уже учим читать. Ну а здесь вот такие вот, с помощью таких линий даже вот можно потихоньку им учиться даже и писать. Я знаю, что дети должны в первую очередь учиться читать, но потом уже как бы писать. Но у нас вот Азалька, например, уже умудряется все писать, и вот они цифры тоже уже на доске, бывает то, что пишут. Еще есть вот такие вот штучки, это все для праздников. Вот, допустим, Джумхуриет Байрама, то есть это вот такие вот короны, они одевают, их вот открепляешь, и они сами там делают эти короны на каждый праздник. То есть здесь есть и весенний праздник, и осенний праздник. Ну и написано «Окулум битирдим», значит, все, закончили учиться. Есть вот такая вот еще газета, как будто бы «Окул газетеси», то есть школьная газета. Я, конечно, не понимаю, для чего это все нужно, но в конце еще дают вот такой вот как дневник. Там вот в конце указаны предметы, то есть ставят сердечки, звездочки, как будто бы вот пройденные предметы. В общем, как у нас, вот как аттестация идет в конце, и вот таких вот у нас уже много. И еще вот такие вот типа дипломы даются детям, там все подписывается, имена подписываются. Вот, теперь, в общем, такие вещи уже можно брать готовые. До этого, например, в Газипаше все это делали они сами. И, друзья, время доходит уже 8:30. Здесь магазины открываются с 8:30. Ну, если вот брать Carrefour, и, по-моему, Мигрос с 8 начинает работать. По поводу Мигроса не точно, но вот Carrefour точно. А здесь вот рядом всякие сетевые, они открываются в 8:30, поэтому еще минут 15, и я пойду в магазин. В общем, друзья, на улице уже прохладненько, даже вот 8:30 я стою вот в маечке, как бы, не жарко. И ночью тоже как бы уже прохладно, закрываем окна, и вот начинается вот этот вот сезон, вот, наверное, как у нас летом, вот сейчас вот погода, то есть вроде уже прохладненько, надо кофточки накидывать, если ночью где-то гулять, а утром начинается вот это вот, солнце выходит и уже теплеет.
И знаете, вот иногда спрашивают, как ты там живешь в Турции? Это же вообще вот всегда жара, то есть невыносимая. Нет, друзья, жара здесь начинается с где-то середины июня и заканчивается вот где-то середина сентября, да, там плюс-минус. И вот честно хочу сказать, вот поверьте, да, когда вот так вот уже вечером выходишь и прохладно, да, хорошо, слов нет, но я люблю жару. Когда именно вот прям жара жаренская, во-первых, море очень теплое, во-вторых, ощущения немножко другие. Ну, вот все по-разному, все люди, кто-то любит холод, кто-то любит жару. Вот у меня приезжала тетя, она любит холод. И она мне вот задавала вопрос, как ты, говорит, здесь жить? Ну вот я люблю жару, поэтому как бы у всех предпочтения, у всех все вот в этом плане все индивидуально, поэтому даже не задавайтесь этим вопросом. У всех всегда все по-разному, друзья. Так, пошлите в магазин. Сначала в А101 заедем. Я люблю А101, не знаю почему. Как-то там все чистенько. Вот если по сравнению с Шоком, мне, может быть, конечно, это вот рядом, который Шок такой, вот это он весь, вечно там все валяется как-то. И продукты не совсем прям свежие. А вот в А101 через дорогу, там всегда продукты свежие. Так, и первым делом, конечно же, яйца. Яйца сейчас подорожали, стоили меньше 100 лир. Теперь они стоят, смотрите, 118 лир. И это во всех магазинах. Яйца есть. Взяла молоко. Так, обязательно йогурт. Йогурт 4% беру. Так, смотрите, еще акция на сливочное масло. Сливочное масло килограмм, 265 лир. Это очень хорошая цена. В других магазинах уже от 300 идет. 82%. Вот, его возьму. Так, ну что, смотрите, йогурт, яйца, молоко, сливочное масло. Хлеб у нас есть, вот 4 вот таких вот продукта. Сейчас иду домой кушать, приготовлю и дальше поедем с вами. Сколько примерно будет стоить, сейчас я вам скажу. Так, ну что, я дома, смотрите, молоко, 1,5 килограмма йогурта, сливочное масло и яйца 30 штук. Эх, не те взяла, короче, я взяла не 30 штук, я взяла крупные 20 штук. Вот, кстати, один раз я так уже брала. Они очень сильно крупные, но 20 штук. И они вроде стоят... они стоят 118 лир. Ну ладно, в общем, смотрите. Купила за 34 молоко, 265 это сливочное масло, йогурт 57 и 118 яйца. Вышло все это у меня 474 лиры. Сейчас вроде 2,6. Сейчас вот тут выложу, сколько это стоит в рублях. И как вы считаете, у вас вот сколько бы вышло вот столько продуктов? Вот так вот выглядит 20 яиц. Смотрите. То есть 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 ряда. 20 штук. Вот. И вот такие вот они крупные. Короче, это второй раз я, не глядя, покупаю и вот так вот ошибаюсь. Но имейте в виду, в Турции бывают вот такие вот еще и 20 штук. И, друзья, дубль 2. Похоже, сегодня будет таких дублей очень много, потому что мне очень много продуктов надо. Ага, не нажала на кнопку, как всегда. Вот. И еще мне нужно сегодня к стоматологу. Сейчас я еще заеду к стоматологу. Быстренько я записывалась. У меня отломился кусочек зуба. Немножко, так небольшой кусочек. И теперь, когда пища попадает, у меня как бы зуб болит. Я, конечно, боюсь. Но если я что-то смогу заснять, я вам засниму. Так что ни пуха, ни пера мне. Я записывалась уже на той неделе. Пару дней я жила с помощью обезболивающих. Вот. В последнее время, сегодня и вчера особо зуб не болел. Нет, утром вчера я обезболивающее выпила последний раз. То есть, если пища попадает, то, короче, больно. Так, вот это вот поликлиника. Я знаю, что государственные клиники нельзя снимать, но пытаюсь хоть что-то заснять вам.
государственные учреждения вообще нельзя снимать. Тут много полицейских, поэтому обычно они привозят осужденных лечиться на лечение. Поэтому, наверное, не получится заснять. Мне дали вот такую вот бумажку и сказали на первый этаж идти. Записывалась я через приложение, потом я вам скину. Какое приложение? Или сейчас оно появится вот здесь вот. Короче, я зашла в туалет. Мне сделали сначала снимок, потом еще кое-что такое непонятное. Сейчас я пойду к доктору. В общем, мне сказали, что здесь не лечат такое. Ну, то есть мне не просто пломбу поставить, у меня там типа каналы, говорит, затронуты, и типа их нужно лечить. Вот, говорит, в Мирсин езжай, там, говорит, государственная клиника. Я говорю, а в частном есть, говорит, возможно, говорит, есть, но, в общем, это ортодонт нужен, короче, так вот. В общем, выхожу из поликлиники, мне еще назначили какие-то таблетки, сейчас заеду в аптеку, выпишу, а потом уже поедем за мясом и в магазин заедем за крупами. Так, смотрите, назначили мне, оказывается, антибиотик плюс ибупрофен. Ну, как-то вот он кетарол, что ли, вот обезболивающее. Короче, вот это вот получилось у меня на 40 лир. На 40 лир, потому что я взяла по СГК. Вот. Ну, так как я пью антибиотики, то есть буду начинать пить антибиотики, я попросила пробиотики. Пребиотики есть там и за 100 с чем-то, но я спросила, я говорю, тут и питание, и бактерии сами есть. Я же сейчас ватами-то покупала, вот недавно вам показывала пробиотики и пребиотики. Вот. Но их сейчас заказывать, ждать надо будет 5 дней, а мне уже надо начинать пить курс, поэтому вот такие вот мне посоветовали, и они стоят 300, сейчас посмотрю сколько, 300 с чем-то, короче. Вот, смотрите, где? Вот это вот 45, которая антибиотик. Но пробиотики не по СГК, то есть это я по своей инициативе взяла, потому что я не хочу себе кишечник портить. 350 лир стоят, вот такие вот. Здесь 60 штук, и пить надо 2 в день, то есть это хватит на месяц. А я до этого покупала в Атоме, там было на 2 месяца, и цена была тоже в районе вот этого вот где-то. Ну, то есть в Атоме реально дешевле покупать. Просто сейчас времени нету, как бы ждать, и я поэтому купила здесь. Уже вот который раз понимаю, что даже в турецких аптеках сейчас дороже, чем заказывать из корейского интернет-магазина в Атоме. Кто на канале впервые, я партнер Атоме, я распространяю не товары, а я регистрирую людей, вот, и предоставляю возможность заказывать напрямую с интернета из Южной Кореи без посредников. Если вам тоже интересны товары, пишите мне в Телеграм по ссылке в описании. Заходите в Инстаграм мой, кстати, там тоже я обычно рекламирую, показываю, что есть в этом магазине. Вот, я вас зарегистрирую, дам пароль, и сами будете заказывать себе. То есть разница реально классная в цене и в качестве. И подешевле в Атоме покупать. Сейчас, друзья, самый главный вопрос: ехать мне в Мирсин или здесь обратиться в частную клинику. Вот. Напишите мне в Сливке, может быть, кто-то обращался, какая есть нормальная частная клиника, потому что я слышала, что даже частные клиники, не хвалят тут. Ехать ли лучше в государственную? И кто знает по поводу каналов, лечения каналов, это надо несколько раз или это один раз? В общем, напишите. Завтра постараюсь этот ролик уже выложить. Может быть, вы успеете мне написать, пока я приму решение сама. Ну, а сейчас за мясом, друзья. И, друзья, приехала я опять к мяснику, к
тому, к которому часто езжу. Это вот находится здесь вот недалеко от площади, где проходил фестиваль. Тут отель Гёксу, там крепость видна, вон смотрите. Почему я сюда езжу? Потому что они говорят, что у них свое мясо. То есть они сами как бы его делают. Сейчас килограмм только фарша куплю, чисто фарш. Может даже смешанного возьму, баранина, говядина. Потом озвучу, сколько стоит. Короче, сказали 570 лир сейчас. Здесь меня смотрят. Нет. Здесь меня смотрят и показывает, говорит, вот какое, говорит, хорошее мясо. В общем, решила взять только говядину, друзья. 570 лир. Было 560, сейчас 570. И делают сразу фарш. Так, килограмм говяжьего фарша, ну тут больше килограмма немножко вышло на 650. Так, 570 лир, сказал. Так, еще раз вот вытащила бумажки, которые дали мне стоматологи. Вот сюда мне сказали пойти эндодонти 182. Типа отделение в Мерсине. Но там, наверное, записываться долго. А вот так вот написали. Типа какой зуб, может быть, не знаю, 37-й. У меня вроде не 37 зубов. А это, я не знаю, что такое рентген. Что-то типа, ну, рентген я прошла, короче, разных, если честно, каких-то процессов провели у меня там. Не только в одном кабинете, в нескольких кабинетах фоткали. В общем, вот так вот. То есть не ортодонт, я путаю, эндодонти какой-то. Вот, а ортодонт это не то уж. В общем, канал лечить, друзья. Поехала я в А101. Люблю я А101 все-таки. Там и просторно, и чисто. И вот смотрю, рядом эти продают занавески. Я, короче, так прям расстраиваюсь. В основном, знаете почему? Потому что дополнительные какие-то затраты появляются. И вот часто, считай, деньги потратила на таблетки. Все равно как бы это затраты. И потом с утра у меня у старшего там книгу надо покупать, уже 400 лир. Вот оказывается, по турецкому языку нужно книгу купить. А по английскому тоже надо, короче, книгу купить. Вот, считай, детские книжки купили недавно только. А я еще хотела посуду обновить дома. Короче, впереди еще день рождения. Вот скоро у меня день рождения, скоро у меня будет праздник. Вот, я уже ищу, присматриваюсь, куда можно сходить. В общем, одни затраты, друзья. Вот, и ну, вот только это расстраивает. Чисто, в принципе, и то, что поездка в Мерсин, ехать надо куда-то. Я могу съездить, но это, наверное, опять очередь и ждать надо долго. А зуб-то напоминает о себе часто. Вот, в общем, чисто вот, хотя это тоже не повод для расстройства. Деньги, они приходят, уходят. Вот, их все равно с собой никуда не заберешь. Сегодня они есть, завтра их нету. Но если они есть каждый раз, это все равно большой плюс. То есть деньги всегда нужны для жизни. Так, ну и давайте тратить деньги, друзья. Как уж пришли тратить, давайте тратить. Так, где крупы? Крупы. А вот крупы. Так, ну что, макароны нужны. Рис нужен. Сейчас я вам покажу, какой я рис покупаю. Вот. Да, он... Сколько он стоит? Недорого стоит, если я его, конечно, найду. Он такой в розовой упаковке. Вот в такой вот он. А, нет, нет, в розовой. В розовой упаковке. Здесь нету. Но он, короче, рядом у нас в магазине в 101 продается. Ну ладно, значит, рис не будем покупать, потому что такого риса нету. Вот, значит, в тот А101 сегодня заедем, я вам покажу. Что хочу показать? Что хочу купить? Смотрите, макароны по 10 есть, да? Макароны... Вообще у нас макарон нет. У нас вообще шкаф пустой, который с крупами, с макаронами. Наверное, я возьму что-то среднее. Я всегда не беру за 10, потому что, да, они твердые, хорошие вроде как сорта, но они не... у них есть какой-то привкус. Я не беру слишком дорогие, я беру всегда средние. И вот эти вот мне нравятся макарошки за 15 лир. Вот такие вот.
И еще мне нравятся за 20 лир. Вот такие, смотрите, Анкара написано. Вот, их можно, в принципе, взять. Да, только не вот такого вот вида, а люблю я вот такие. Смотрите. Вот, наверное, пачку таких возьму. И сегодня макарошки приготовлю. И пачку таких. 20 лир стоит. Так, еще я добавила вот этот. Я раньше еще вот такие вот макарошки покупала и делала сырные. Наверное, возьму одну пачку. Прикольно иногда вот, когда не хочется мяса. Бывает такое, да, не хочется мяса есть, честно. И вот, вот такие вот макароны, их отвариваешь, там соус, добавляешь соус, и очень вкусно получается. Мне, конечно, еще нужна курица, но курицу, наверное, мы возьмем в другой раз, зайдем. А так вот 85 лир, ну, в принципе, цельная курица я обычно покупаю. Так она и стоит. 85 лир за килограмм цельной курицы. Сколько у вас сейчас курица стоит, напишите. Сейчас, по-моему, лира по 2,6. То есть надо 85 умножить на 2,6. Так, и смотрите, кетчуп. Вот такие кетчупы есть, да? Но они содержат консерванты. Мне нравится вот такой вот кетчуп от фирмы ТАТ. И здесь написано Коруюнджу и Чермес. То есть там нету консервантов. Так, и это тоже я возьму позже, потому что мне будет тяжело. Так, еще возьмем, давайте, чечевицу за... без разницы. Вот давайте за 36 возьмем. Так, и, пожалуй, мне на сегодня хватит. То есть на сейчас. Вот фарш и вот этих вот вещей. Я планирую еще зайти в магазин. А на пока я вам сейчас озвучу, сколько это будет стоить. Так, еще я хочу к чаю взять, короче, что-то такое полезное. Может быть, сухие там, как они, абрикосы. Ну, в общем, чернослив, там вот что-то наподобие. Если сейчас найду здесь. Вот они по 110 лир. Смотрите, 400 грамм, 110 лир. А бывает, продают, конечно, по 250, вот так вот, на рынках за килограмм. Ну, в принципе, разница небольшая. Цена, конечно, пипец тоже как бы. Но чернослив и вообще вот такие вот, как они, абрикосы сушеные, они везде дорогие. Вот, но я хотела другой сорт. Вот эти вот здесь какие-то суховатые. Вот я не такие хотела, я темные хотела взять. Вот. А вот не темные, здесь какие-то стрёмные, как будто. Сейчас посмотрю. Еще я люблю вот такие штучки. Смотрите. Короче, не стала брать, они какие-то, как сказать, маленькие и суховатые, как будто такие вот. Ну, я не вижу, в общем, хорошие, нехорошие. Вот эти вот штуки я, наверное, возьму. Я люблю 100% натуральные. И вот такую штуку я люблю. Вот такие вот с орешками, с грецким орехом. Вот такие вот штучки. Вот такие вот штучки. И все, наверное, достаточно. Еще мне нужны губки. Я раньше пользовалась такими. Сейчас начала пользоваться вот такими вот. И они, конечно, очень быстро, как сказать, изнашиваются. Но они такие удобные. Наверное, их возьму. Вот такие вот у меня сегодня покупки. Смотрите, Милка по 79 лир. Все, что для русскоговорящих привычное, всегда дорогое. Лучше взять какой-нибудь шоколад. Там, я не знаю, где они, шоколадки. Ну вот, допустим, за 45 лир. Так, люди почему-то уходят, кассира нету.
Может быть, конечно, она не здесь покупала помидоры, но женщина ушла. В общем, здесь можно вот так вот взять все и уйти. Не, шучу. Вот шоколадки, кстати, смотрите. По 35, 34, 39. Ну и Милка, дорогая, 79. Хотя здесь 100 грамм, а здесь по 60 грамм. Ну, в принципе, если тут прибавить еще, тоже как бы недешево, конечно. Вот есть вообще за 51 100 грамм шоколада. Так, короче, все это, то, что я вам показала, у меня вышло на 264 лиры. Я сейчас домой все это отвезу, а потом поедем еще раз в магазин. Пришла домой, я купила еще 2 семита, ой, 2 пиде, семита, говорю. Вот такой хлеб, он прям с печи, печется в печи, мягкий, уже такой, как бы, этот, горяченький, только-только, видать, с печи. Вот, один 10 лир стоит, 2 20 лир. 20 лир это вообще как бы выгодно за 2 таких больших пиде, я считаю, чем покупать хлеб в Мигросе за 60 лир, за небольшой кусочек хлеба. Хотела поделиться, сейчас пока ехала, мне контакт скинули, и я попробовала записаться здесь, в частную. Но когда узнала, сколько будет стоить, отписалась. Я говорю, нет, не надо, спасибо. Короче, мне написали, что будет стоить 7000 лир. Типа лечение каналов и пломба. 7000 лир общее. Я говорю, нет, короче, попробовать надо в Мерсине, либо что-то ну, подешевле найти. Пока буду пить антибиотики, потому что боль она вот постоянно есть. Голова начала сейчас болеть, сейчас еще выпью обезболивающее. Короче, 7000 лир, ну, я не готова сейчас отдавать за один малюсенький зубик, чтобы вылечить каналы, вылечить, поставить пломбу. Короче, вот так вот. Короче, друзья, переоделась, покушали, пообедали, сына старшего отправила в школу и выехала опять на велосипеде с вами. Нужно купить курицу, рис, в общем, и хочу заехать еще по поводу зубов в одну стоматологию, узнать, сколько стоит. Короче, есть вариант ехать в Мерсин, там типа тоже хорошие стоматологи, говорит, есть. Здесь, как я и говорила, 7000 лир просят, там в Мерсине будет 5000 лир. Короче, пыталась записаться в государственную клинику, нету вообще свободных мест, не получится бесплатно попасть. Вот. Ну и то, наверное, даже если и появляются окошки, они вообще исчезают, и, может быть, на месяц вперед запись. Вот. Ну, в общем, тут с зубами, конечно, беда, да. Говорят, что здесь в Селевке особо не умеют лечить, не знаю, особенно если это связано с каналами, как у меня. В общем, вот такие дела. А я еще надеялась, что на день рождения куда-нибудь съезжу, еще и надеялась на подарок. В общем, у меня недавно муж спрашивал, говорит, какой подарок хочешь? Я говорю, я хочу велосипед. Но у меня вот этот электровелосипед, это сына велосипед. И он в скором времени его хочет продавать. Он уже давно как бы его пытается продать, но он уезжал в гости на 2 месяца в Россию к бабушке. И пока я ездила спокойно, а сейчас он вернулся, опять выставил на продажу. Сегодня вот должны приехать уже посмотреть. Вот. Почему я его себе не оставлю? Потому что он большой, я хочу поменьше. Вот, уже смотрела, есть поменьше, продают бывают акции в Шоке, короче, вот в А101 такие магазинчики. Иногда бывает со скидочками, можно купить. Мне именно нужен маленький велосипед. Вот. Но, похоже, на день рождения я останусь без подарка, потому что, ну, либо нужно будет отказаться от всяких там мероприятий. Вот, так что, ну, поехали, в общем. Так, приехала вот я в клинику, хочу узнать, сколько будет стоить. В общем, представляете, 3500 сказали.
А я изначально вспомнила про эту клинику. Думаю, надо было туда заехать. Хорошо, что я заехала. Ни в какой Мерсин не надо ездить теперь. Сейчас еще в одну заеду, уточню. Короче, друзья, здесь еще дешевле. А это вот прям, смотрите, Бамби здесь вот эта вот улица, которая, ну, все магазины на этой улице находятся. И ориентир вот здесь вот стадион, вот как бы. Там напротив стадиона я была 3500 было, здесь 3000, друзья. И сегодня уже врач есть, сегодня могут уже вылечить мне зуб, представляете? Я, конечно, немножко в шоке, потому что я собиралась в Мерсин за 5000 лир, представляете? И я еще раз поражаюсь, насколько здесь, друзья, разброс цен. В начале города за 7000 лир, в конце города за 3000 лир. Тоже та же самая процедура. Так, от радости даже корзинку забыла взять. В общем, заехала я в А101. Сейчас зайду. Сейчас возьму корзинку. Еще я забыла сказать. Сказали, сегодня уже врач будет после 5. Приезжайте. Вот сегодня детей заберу и приеду лечить зубы. Поеду. Ну, в принципе, здесь недалеко. Так, смотрите, беру я грибы Монтар, потому что хочу сделать пиццу. Пиццу, так, смотрите, 300 грамм, 37 лир стоит. Беру курицу цельную. Цельная стоит 85 лир. Ножки стоят 99 лир. И канат, это крылышки, 229 за килограмм. Да, вот такая вот разница большая. И если вот такая ляжка, то 87 лир. Филе 229. Нет, это игара вокруг кости. Филейная часть 195 лир стоит. Вот. Короче, беру я за 85 вот такую вот курочку. Смотрите, как чистенько во 101. И всегда вот так вот здесь чисто, поэтому я всегда захожу в А101, друзья. Так, для пиццы. Я, как и говорила, здесь всегда колбасы такие не очень вкусные, как будто сырые. Но для пиццы я всегда беру нарезные. Нарезные здесь хорошие. Так, вот беру я всегда такой вот салам пилич из курицы. Ну, иногда, конечно, я беру из хинди, но на пиццу можно и из курицы. И вот фюме. Фюме это как вот наша ветчина. Вот такой беру. Наверное, буду брать этих две и этих две на пиццу. Так, также я беру всегда, так, сейчас скажу, моцареллу для пиццы. Вот такая вот 150 грамм, стоит 55 лир, уже тертая. Так, и что еще? Так, к чаю можно взять вот этот сыр. Вот. И, пожалуй, возьму крупу. Рис. Так, рис. Риса почему-то нету. Того, который я хочу. Она в розовой упаковке обычно. Так, ну... Вот такой вот, в принципе, тоже подойдет рис. Удлиненный. Не круглозерновой, мне нужен удлиненный. За 39 лир, я думаю, подойдет. Так, ну, в этот раз вот такие вот цены. И озвучу сейчас, сколько это будет стоить. И еще взяла один кетчуп за 69 лир без консервантов. Так, я дома. Смотрите, 424 лиры получилось. В общем, вот такие вот затраты сегодня. Закупилась продуктами.
В общем, друзья, наконец-то присела, устала прям очень сильно. Сегодня вечером пойду к зубному и уже расскажу, что да как, попозже. Сейчас буду снова готовить кушать уже на вечер. Вот, буду всех ждать. И сказали вот после 7 прийти, сегодня вечером примут меня. Ну что, дубль 2. Поехала я к стоматологу. Ни пуха, ни пера. Время 7 вечера, кстати. Друзья, действительно работает. Смотрите, там даже лечит кого-то. И, друзья, приехала я домой. Наконец-то мне уделили внимание. В общем, когда я пришла в клинику, мне буквально минут 5-10 сказали посидеть. Я на самом деле недолго ждала. Сразу завели к доктору. Я удивилась, насколько много специалистов. Там столько кабинетов. Вот, вроде как с виду, у меня, кстати, все еще не отошла. То есть вот я трогаю, я не чувствую все еще губу. И даже когда разговариваю, у меня губа кривая как будто. То есть не обращайте на это внимание. Короче, много специалистов. Подход очень удивил, очень классно. Рассказывают, объясняют, спрашивают, расспрашивают все. Не быстро все это сделали. Делали, наверное, минут 40 где-то. Сначала сделали уколы, заморозили. Минут 15, наверное, мы еще ждали. То есть я ждала, мы. Вот, и потом, короче, он спросил, когда, говорит, была поставлена пломба. Я даже и не помню, что у меня там пломба стояла. В общем, все расспросил, все посмотрел, почистил каналы, поставил временную пломбу. И за это взял 1,5. В следующий раз я приду, мне еще поставят уже нормальную пломбу и возьмут 1,5. То есть мне сказали на следующей неделе прийти, уже эту временную, получается, счистят и поставят хорошую пломбу. Вот, и все, в общем, будет у меня стоить 3000 лир, то есть пломба плюс чистка канала. Вот, но я так поняла, нерв удалили. Было, конечно, больно, то есть я чувствовала все равно, когда он ковырялся, там куда-то задевал, я прям чувствовала то, что у меня прям, ну, как будто вот что-то там задевает. Вот, Руслан говорит, сейчас, говорит, еще отходить будет. Почувствуешь боль, говорит, очень будет больно. Я не помню, когда я канал удаляла. Я вроде не удаляла даже канал ни разу. Ну вот, в общем, он недавно удалял, в прошлом году. Он, видать, знает. Вот, посмотрим, как, что будет. Но вообще мне очень понравилось. Я советую эту клинику. А еще я удивилась, знаете, чему? Я просто в шоке была. Вот, я не знаю, вот как прям Я зашла, смотрю, у них стоят зубные пасты и щетки от Атоми. Я говорю, это откуда? Это, говорит, на продажу можете купить. Я говорю, зачем? Я говорю, сама себе заказываю. Она, короче, в шоке смотрит на меня, как это вы сами себе заказываете. Мы, говорит, тут, говорит, через Анкару, говорит, все это привозим, то есть через посредников. Я говорю, так вы можете сами себе заказать. Сами, говорю, через Южную Корею вам, говорю, придет это все. Она так на меня, как на дуру смотрит, говорит, не может быть. Я, короче, открыла приложение, показала. Я говорю, вот, показала цены. Она посмотрела на цены. Такая, ничего себе у вас, говорит, как дешево. А мы, говорит, тут... Я, говорит, типа, поговорю, говорит, с начальником, говорит, ну, то есть не начальником, а как вот она объяснилась, типа, с директором, говорит, вот этого, говорит, и потом, говорит, я вам обязательно, говорит, напишу. Взяла у меня телефон. Так что, как вот сама судьба завела меня вот именно в эту клинику, и недорого, а еще и... Она говорит, вы, говорит, продаете? Я говорю, да не продаю я говорю, я просто регистрирую. Я говорю, удаленно работаю, я говорю, могу вас зарегистрировать, вы сами, говорю, себе можете, говорю. Люди все еще не понимают, да, вот этого момента, что можно самим заказать без посредников, а не через Анкару заказывать. В общем, не буду об этом сейчас. Мне клиника очень понравилась. А если кому интересно,
я вставлю вообще, сколько стоят цены в этой клинике, и внизу, если не забуду, оставлю телефон, номер. Ну, либо пишите мне в Телеграм по ссылке внизу. И кому интересна продукция Atomy, там сейчас в последнее время всегда оставляю ссылочку на продуктовый чат. Вот. В этом продуктовом чате я всегда выкладываю продукты с Atomy. Но я их не продаю, я просто показываю, что есть, что вы можете себе заказать напрямую из Южной Кореи. В общем, я сегодня очень сильно устала, мне уже вот даже разговаривать тяжело, но я считаю, что я молодец, что я сама нашла такую хорошую клинику. Так что буду заканчивать сейчас ролик. Всем желаю, не болейте, берегите свои зубы, берегите здоровье, всем счастья, берегите друг друга, радуйте друг друга, дарите друг другу позитив. Всех люблю, всех целую, всем пока.